Мы приехали на Мраморное озеро. Вот посмотрите, как тут пытаются оборудовать пляж. Есть раздевалки, даже какая-то сцена, туалеты, беседки, турники. Это озеро образовалось на месте карьера. Эта вода пресная и имеет такой необычный голубой цвет. Жаль, что сегодня нету солнца и не видно во всей красе эту жемчужину. Очень много людей отдыхает на берегу, машинами приезжают, пешком приходят. Вероятно, это любимое место отдыха.